Всім привіт! Вас вітає суспільний університет. Спонукання людей робити те, чого вони б ніколи не зробили, якби ви їх не попросили. Приблизно так, але давньогрецькою Аристотель сказав про мистецтво переконання. Цікаво, чи змінилось щось у цьому мистецтві за останні 2300 років. Сьогодні почуємо у Суспільному. Гість Суспільного університету Борис Куріцин. НЛП-практик. Борис, витайс вас в этой лекции, тоже сегодня на нас чекает переконловая лекция, так? Здравствуйте. Надеюсь на это. Для начала я хочу показать вам несколько картинок. Это будет очень быстро, и ничего нового вы не увидите. Но я хочу, чтобы вы посмотрели на них еще раз другими глазами. Посмотрите, что это. Это обычная карта мира, правда? А посмотрите на эту карту. Что это? Ну, то же самое, но с погляду Сполучених В Америки, або будь кого з Именно так. Материка. Именно так. Здесь в центре Америка. А посмотрите на вот эту карту. Африки? Это карта Африки, Южной Африки. И самое интересное, чья это карта? Это карта Австралии. Вы сейчас видели четыре картинки. Идет речь об одном земном шаре, но абсолютно разных четырех представлениях четыре группы людей смотрят на этот шар и фокусируются на абсолютно разных аспектах. И потому в НЛП существует первая аксиома. Она там называется пресуппозицией. Мы ее для простоты будем называть аксиомой. Карта не территория. Мы все разные люди. Ни один человек на другого не похож. Но у каждого внутри нас, из нашего жизненного опыта и других причин, сложились определенные фильтры, определенные ограничения относительно того, как мы смотрим на реальность. Это можно выразить следующим образом. Наши поступки определяются не сколько реальностью, сколько моделью этой реальности внутри нас. У древних греков все слова делились на две категории – «рема» и «логос». Слова «рема» – это слова как предметы, это слова, которые описывают внешний мир, реальность. А «логос» – это слова как проявление разума, Фактически слова о том, что как, какова модель внешнего мира у нас внутри головы. Но мы забыли об этом. Для нас это одно целое, и наша внутренняя модель у нас в голове мы воспринимаем как реальность. Но это не совсем так. Огромнейшую роль в наших успехах или неудачах, в нашей жизненной стратегии, в том, что мы получаем или не получаем в жизни, играют наши убеждения. Что такое наше убеждение? Это сложившиеся у нас представления о причинах, о смысле, о возможных границах того, что мы можем делать. Как правило, они относятся к окружению, к поведению нашему и других людей, к нашим способностям, представлениям о том, что мы можем или не можем хорошо или плохо. К, в том числе к нашим другим убеждениям и ценностям. И, главное, к самому себе. Эти правила, эти представления, они для нас как ограда определенной территории, которую мы представляем своей, на которую мы имеем право, которую мы себе позволяем. И за, эту, за ограду эту выйти мы не можем, пока эти убеждения у нас заданы вот один раз, четко и навсегда, и мы не можем их изменить. Как это происходит в реальности? Как это работает каждый день в нашей жизни? Мы живем в определенной реальности. Это ежедневное окружение, это то, что мы делаем, это люди, с которыми мы взаимодействуем. В результате взаимодействия с ними мы получаем определенный опыт. Этот опыт э, приводит у нас формированию определенных представлений и убеждений о том, что возможно, что невозможно, каков будет результат, если я сделаю что-то одно, или каков будет результат, если я сделаю что-то другое. Да и собственно говоря, что я имею право сделать или не сделать. В чем, в чем мои границы возможного, допустимого для меня? И в результате того, что наш опыт проходит через фильтр наших убеждений, мы формируем определенные реакции на него на опыт. Убеждения все можно разделить на два класса. Первый класс – это А равно Б. Например, у меня нет способности к танцам. Человек не знает, если у него способности или нет. Это вообще невозможно определить заранее, пока ты не попробовал. Но вот у него уже есть этот блок, и если он попробует танцевать или если его заставят, это автоматически автоматически это убеждение будет вызывать у него вполне конкретные реакции, вполне конкретное поведение, и у него действительно не будет способностей танцам, у него ничего не получится. Люди вечно меня используют. Понятно, что позволять использовать или не использовать нас полностью в нашей воле. Мы решаем, позволяем мы использовать себя или нет. Но человек, который живет с таким убеждением, он сделает все, в своей реальности, в своих реакциях на окружающее, на происходящее с ним, чтобы люди его использовали. У них просто не останется шансов, даже если они не будут хотеть. Он сам создает для этого пространство. Я хороший супруг или родитель, ребенок, друг. Это позитивное убеждение. Оно будет помогать нам приводить к определенным позитивным результатам, позитивным реакциям. Семья – это рабство, негативное убеждение. У человека, который таким образом считает, нет просто шансов, чтобы семья выглядела по-другому. Он всегда будет чувствовать, что семья его ограничивает, не позволяет что-либо сделать, является грузом, камнем, который не пускает его, который тянет его вниз, когда он хочет взлететь вверх и тому подобное. Убеждение второго рода – это когда из чего-то одного мы предполагаем, что появляется что-то другое. Например, мой подчиненный опоздал на работу, значит, он не уважает меня как начальника. На самом деле, человек ничего не знает о том, почему он опоздал на работу. Но у него уже есть четкое предположение, это приведет к определенным реакциям, к определенному опыту общения с подчиненным и дальше по кругу, о котором уже говорили. Ты невнимательно меня слушаешь, значит, ты меня не любишь. Я думаю, знакомая схема для многих семей, которые почему-то связывают, в которых особенно женщины, могут почему-то связывать то, насколько мужчина внимательно слушает, с тем, как он к ней относится. Точно так же можно привести очень много других примеров. Заболел раком, значит, шансов выжить нет. На самом деле существует множество в мире людей, которые выжили после тяжелых случаев рака. В том числе и случаи, которые просто необъяснимы с точки зрения медицины. Но если человек решил, что шансов выжить нет, он будет поступать одним образом, бессознательно, незаметно для себя. Если он решил, что я все равно должен выжить, это будут абсолютно другие шаблоны поведения с другими, может быть, результатами. Как убеждения связаны с остальной нашей жизнью? Для того, чтобы показать это, я хочу обратить ваше внимание на так называемую модель пирамида Дилса. Это модель из НЛП, и она говорит о том, что весь опыт человека, каждый опыт, может быть разделен на шесть уровней. Все эти уровни, опыт происходит, проистекает на всех этих уровнях одновременно. Но он может быть разделен на уровни миссия, идентичность, убеждение, способности, поведение, окружение. И более высокие уровни влияют на более низкие. Миссия ⁇ это уровень, на котором обсуждаются вопросы, связанные с представлением о смысле жизни, о Боге, о религии, о понимании, зачем я живу на этой земле и кому еще, кроме себя, я на этой земле нужен. Идентичность или я ⁇ это уровень, где идет речь о том, чтобы человек понимал, кто я такой, не чем я занимаюсь, не кем я работаю, а кто я сам по себе для себя. Дальше идет уровень убеждений, о которых мы сейчас говорим. Способности. Это понятно всем, о чем идет речь. Это любые способности наши, которые мы проявляем, а может быть не проявляем в жизни, но которые у нас есть. В том числе способности, о которых мы пока что, может быть, даже не догадываемся. Поведение. Это любые наши ежедневные действия, связанные с функционированием в мире. И окружение. Это те места и люди. Среди которых мы проводим наш каждый день и проявляем все наши более высокие уровни, о которых мы сейчас говорим. Так вот, зачем я показываю эту картинку? Очень важно понимать, что убеждения влияют на наши способности, на наше представление о них, на наше поведение и на наше окружение. Это очень важно понимать. Во-первых, это общество, в котором мы выросли и которая формировала наше ⁇ я ⁇ Имеется в виду не только люди, с которыми мы встречаемся на улице, это люди, с которыми мы работаем, это наши воспитатели в детском садике, это наши родители, это все-все-все люди, с которыми мы взаимодействуем в жизни. Говорят они об этом, не говорят, происходит это как-то словесно и явно или неявно, мы перенимаем от них убеждения относительно того, кто мы есть, что мы можем, что мы не можем и что с нами в жизни может или должно произойти. Кроме этого, откуда еще берутся убеждения? Это так называемое запечатление. Например, вы можете даже не помнить о том, что когда-то в детском садике вы, допустим, хотели с кем-то подружиться. И Подошли к этой девочке с открытой душой, с лучшими намерениями. Но ну, она, допустим, просто в ответ ударила вас по голове какой-нибудь игрушкой. Вы, может быть, давно уже не помните о том, что это было. Но на самом деле этот случай мог у вас отразиться на виде убеждения о том, что быть, с открытыми, что быть открытыми с людьми опасно, что лучше не создавать очень близких отношений, что это может закончиться болью. И вы можете забыть об этом давно, но это может работать с вами каждый день. И, конечно же, к сожалению, только в четвертую очередь на наши убеждения воздействуют и влияют наши сами результаты личные. Итак, первый вид ограничивающих убеждений – это убеждение о том, что цель недостижима. Второй вид ограничивающих убеждений это убеждение о беспомощности. И третий вид э, ограничивающих убеждений ⁇ это убеждение о никчемности. То есть о том, что я недостоин что-то иметь, что-то получить, чего-то достичь, что-то сделать. Или второй вариант ⁇ я этого не заслуживаю ⁇ Понятно, что это очень э, с большой вероятностью связано с тем, что нам в детстве говорили родители или с другими детскими воспоминаниями особенно когда родители говорят, вот скушай кашу, и ты тогда будешь хорошим мальчиком, когда связывается что-то, что я обязан сделать, с тем, что я буду хорошим, достойным членом этого общества или этой семьи или сыном и тому подобное. А теперь стоит поговорить о том, как же наши убеждения менять. Мы уже поняли, что в них может быть плохо. И мы видим, что некоторые из них стоит поменять, от некоторых из них стоит избавиться, может быть, заменить их на другие убеждения. Опять вернемся к пирамиде Дилца. Мы тогда говорили об уровнях, которые ниже убеждений, но выше уровень миссии идентичности. Так вот, первое, что вы должны запомнить и каждый день применять в жизни, что понимание вами, вашей миссии и того, кто вы есть, может кардинально повлиять на ваше убеждение и на то, насколько легко и безболезненно вы сможете поменять ваше убеждение, если это потребуется. Понимание того, зачем вы живете, в чем смысл вашей жизни, кто вы есть, позволит вам четче понимать, что из ваших убеждений вам нужно, а что вам не нужно, что вам помогает в вашей деятельности, жизни, что вас делает счастливым, а что, наоборот, вас останавливает, тормозит и мешает. Кажется, что это вещи очень абстрактные, но в то же время, на самом деле, это весьма конкретные вещи, и с ними э, можно работать с психологом, с ними можно работать в рамках НЛП. Как еще можно изменять ваши убеждения? Что может вам в этом помочь? Во-первых, как мы говорили в самом начале, Расширение обогащение вашей картины мира. Пробуйте новое, бывайте в новых местах. Встречайтесь и общайтесь с людьми, с которыми вы никогда не общались. Находитесь в ситуациях, в которых вам ранее было некомфортно находиться. Попытайтесь ставить себя на место людей, которые достигли больших успехов, чем вы. Попытайтесь ощутить, что они ощущают в этот момент. В чем разница между вашим мышлением и их мышлением? Далее, определение и осознание скрытых позитивных намерений. Даже в ваших негативных убеждениях была какая-то позитивная цель. Возможно, вы просто не знали, что кроме как таким негативным путем вы можете по-другому ее достичь. Например, вы приходите домой и казалось бы, ребенок должен вам радоваться, но он начинает с вами биться, начинает вас бить. Папа может, начать думать, ну что это такое, значит, раздражаться. Если он подумает о том, какое позитивное намерение ребенок может в этот момент проявлять, возможно, окажется, что ребенок просто недополучает с ним контакта и не зная в данный момент, на данном этапе своего развития, как по-другому этот контакт получить, начинает просто вот так слишком эмоционально с ним общаться, ну, путем драки. И папа может очень по-разному в результате отреагировать. Он может, значит, воспитывать и останавливать ребенка, а может находить возможность иметь с ним более близкий контакт. И, результат, и результаты жизни, и результаты ребенка будут прямо противоположные. И в ваших намерениях можно найти то же самое, позитивную цель. Даже в ваших убеждениях можно найти позитивную цель. Даже в самых ограничивающих, самых отрицательных. В них есть что-то скрытое, позитивное. Найдите, что это, и преобразуйте это его в, и найдите пути реализовать это по-другому позитивным образом. Далее определение допущений лежащих в основе убеждения. Иногда наши убеждения нас тормозит и ограничивают только потому, что мы не увидим всю картину целиком. Иногда для того, если посмотреть на картину более широко, наши отношения принципиально отменя, изменятся. Иногда мы можем считать, что мама, например только все время пытается нами командовать и учить, как жить. Но если мы посмотрим на ее отношение с бабушкой, на ее отношения с ее отцом, на какие-то другие жизненные аспекты, которых ей приходилось свою всю жизнь себя как-то проявлять, возможно, что наше отношение к ней и к тому, к ее поучениям, изменится. Изменится наши реакции, изменится, опять же, наша жизнь. И главное, когда у вас что-то не получается, или вы не находите путей к тому, чтобы получить этот какой-то свой результат, попробуйте ответить себе на вопрос, как это сделать по-другому, как получить это другим путем. И последнее. С чего начать прямо сейчас и что можно делать каждый день? Возьмите какое-то конкретное ограничивающее у вас убеждение. А какое убеждение вас ограничивает? А подумайте, за последние три месяца, за последний год, что у вас периодически не получалось? Подумайте, из-за чего, из-за какого ваше представления о мире или о себе так происходило. И возьмите это убеждение, сформулируйте его для себя, можете написать. Лучше всего написать. И ответьте себе письменно по поводу этого убеждения на следующие вопросы. Правда ли это? Действительно то, в чем я убежден, это правда? Знаете ли вы это наверняка? Приводите себе реальные аргументы. Пишите это на бумаге. Каким делает вас эта мысль? То, что вот вы в этом убеждены, что оно вам привносит в вас? А каким бы вы были без этой мысли? Что бы поменялось в вашем ощущении мира и себя без этой идеи, без этого убеждения? после этого, когда вы смогли как-то более-менее объективно описать себе ваши ограничивающие убеждения, напишите мысль прямо противоположную по смыслу вашему убеждению. И напишите после этого три конкретных факта, почему это возможно, почему это правда, почему это получится, и как вы будете ощущать себя тогда. Таким образом, вы сможете пошатнуть свое убеждение в том, что ваше убеждение для вас важно. Вы сможете начать менять свою веру, расшатать немножко старые основы для того, чтобы потом построить новое. Спасибо вам за внимание. Если можно, я бы хотела поделиться своим опытом в связи с убеждениями, позитивным. Случилось так, что я родилась с травмой косанглазия. В детстве родители не позволяли, ну как бы, боялись делать операцию, так как, возможно, не получится, либо зрение испортится. И уже в возрасте 17 лет я сама приняла решение пойти и сделать операцию. Родители отговаривали, все знакомые отговаривали, что это опасно. С медицинской точки зрения это было тоже невозможно, так как врач мне сказал, что согласие лечится до 4 лет оперативное вмешательство, не надеясь на хорошие результаты. И мне настолько этого хотелось, что я всем сказала, у меня будет одна операция, и зрение у меня останется стопроцентное. Так mm -hmm. и произошло. И все удивлялись, ну, что я на это решилась, и что у меня это реально с первого раза все получилось. Поэтому убеждение – это очень хорошая вещь, мощная. И если в это поверить и сказать, у меня все получится, это обязательно получится. Да. Спасибо вам за этот пример. Это очень важное замечание. Убеждение это вера. В нем нет логики, в нем есть только опыт и наше восприятие нашего опыта. И все, что мы должны сделать, эту веру поменять. К этому примеру можно привести еще один: есть документально засвидетельствованный факт: когда женщина усыновила грудного ребенка, у нее было твердое убеждение, что грудной ребенок должен быть выкормлен грудным молоком, а не искусственными смесями. И хотя она его не рожала и вообще не рожала, у нее начало выделяться молоко, и она кормила этого ребенка своим молоком грудным. Борис, в начале разговора вы сказали о картах мира. И каждый человек имеет свою карту мира. Что делать, когда два человека встречаются с разными картами мира, и им нужно как-то взаимодействовать? А вот карты мира, они... Ну, никак не взаимодействуют друг с другом. И, возможно, даже агрессивно настроены. Ну, про что делать? Радоваться тому, что вы встретили другого человека, у которого, который видит мир по-другому. Найдите, обогатите свою карту за счет его карты. Найдите пути соприкосновения. Вырастите в этот момент над собой. Сделайте вашу карту больше и общей. Вы поможете себе стать более гибким, более гибкой, более развитой, более легко реагирующей на разные жизненные ситуации. И вы точно так же поможете ему. Поэтому радоваться. Радоваться тому, что мы разные. И радоваться тому, что нет ни одного человека, который на 100% такой же, как вы. Борис, вам за лекцию. Спасибо. Сьогодні у Суспільному університеті ми розбирали складну глибинну тему. І якщо вам щось бодай було не зрозуміло, пам'ятайте, всі лекції викладаються і в соціальних мережах, і на сайті каналу, через те переглядайте і зрозумійте все ж таки до кінця. На все добре, до наступної лекції. Из лекции Бориса я вынес, что убеждения ⁇ это искусство. Есть, в принципе, негативные убеждения, которые мешают, и можно с ними работать. Действительно, убеждения реально изменяют кардинальную жизнь.